это, конечно, хороший, но он не готов сесть в автозак, а кому и Голдов, а не Блэха. Разница в принципе, только 5 слов. Русский военный корабль, иди нахуй. Голос из трубки спокоен, прерывист и глух. Мама, я в шапке, взяла документы, нет страха. Дочка сегодня заснула в метро на полу. Русский военный корабль, иди нахуй. Если действительно хочешь для нашей земли что-то хорошее, вон огород перепахан. Зерна в карман положи, чтоб они проросли. Русский военный корабль, иди нахуй. Здесь возле арты чечен, белорус и казах. Тут верят в Будду и Ктулху, Христа и Аллаха. Новые фрески распишем на новых церквях. Русский военный корабль, иди нахуй. Этой империи нужен и Киев, и Крым. Может быть, я никогда не дождусь ее краха, но будь уверен, мой правнук при встрече с твоим скажет: ты русский? Окей, иди нахуй. Thank you.